Всем доброго утра, понедельника, друзья мои. Утро на самом деле реально прекрасное. Видите, в байке стою, тепло, ветра нету, только птички. И как любое другое утро, утро понедельника у нас начинается с кофе, пожалуй, даже на свежем воздухе. Пока еще газу. Вот что хорошая идея, заезжая в Европу, всегда иметь полный баллон газу. Потому что так неизвестно, сколько здесь проторчишь. Если газ закончится, здесь его не так просто-то и заправить. Значит, идет уже третий день, как мы здесь сидим. Вот. И что-то, вы знаете, пока ясной картины у нас не нарисовывается. То есть сейчас патрону звоню, говорю, ну так что, погрузка завтра, во вторник. Он мне говорит, еще неизвестно, в субботу позвонили, там уточняют, будет она или нет. Я, кстати, вот что заметил. Смотрите, какие хорошие резиночки. В количестве 3 штук. Я так понимаю, что они здесь уже никому не нужны, поэтому... во, и 4-я еще, да? Они должны перекочевать ко мне в прицеп, чтобы я там не бомжевал. Вот. Так что еще хрен его знает, куда мы поедем, как мы поедем. Такая полная неизвестность. В принципе, куда ехать, разницы особой нет. Лишь бы ехать, потому что тоже стоять по 4 дня. Не, ну, выходные, это понятно, что стоять. Не в самом плохом месте мы отстояли, да. Ну, вот сегодня понедельник, и надо как-то что-то работать, деньгу какую-то зашибать. А то так мы то, что заработаем, то и проедим. Да, кофе на свежем воздухе, конечно, хорошо, но так еще... Не сильно жарко, да, то есть терпимо, но на какой еще работе вот так вот с утра? Птички чирикают, немножко солнышко, и вы кофе пьете. Мало где можно так устроиться. И вдали от дома, где-то за 2000 километров от дома. Так, ну что-то он в машине все-таки быстрее закипает, видите, ветра нету, расход газа меньше. Я даже не знаю, где в Германии баллоны заправляют. Ну, как бы полны, поэтому на 2 месяца хватает. Пока что. Что-то мне подсказывает, что можем мы и не в сторону дома поехать, а куда-нибудь опять в Германию. Но если в Германию, то лучше опять на низ. Как-то мы один раз, только я грузился в Дании на Германию, здесь недалеко завод есть тоже, какой-то утеплитель, типа минеральной ваты делают. А вот мы с Саньком тогда загрузились и куда-то там в район Касселя этот утеплитель тащили. Ну, посмотрим, что тут у нас на горизонте нарисуется. Пока что ничего. А может получиться так, что сегодня еще день отстоишь, опять потеряешь, а погрузка на завтра была запланирована, да. А завтра с утра тебе скажут ехать какой-нибудь реально ватой грузиться. В итоге понедельник у нас будет в пролете. Но есть как есть, тут ничего не поделаешь, не покрутишь, поэтому мы люди ко всему привычные. Вот, пока что будем ждать. Ну давай быстрее закипай. Ну. Кто-то. Это здесь дорога еще идет. Вот это трактор какой-то чешет. Ну, посевная на носу. Здесь дома-то еще прохладно, хотя уже вроде и дома как бы потепление идет. Ну, наконец-то. Видите, узкая неудобно. Стульчик и столик. Но кофе пить пойдем в кабину. Что-то я уже и подмерз пока. Пойду газ занесу на место в ящик. Так, учитывая, что времени у нас свободного до хрена, и надо завести автомобиль, чтобы аккумуляторы погонять, придать им, так сказать, энергии. Ну, заодно вот и топливо качнем уже, чтобы, так сказать, в холостую машина не тарахтела. Совместим, так сказать, 2 в 1. Так, сейчас сначала трубочку достанем оттуда, чтобы воздуха дунуть. Так, стоять. Так, и запитаем
вот сюда. Должно здесь давление быть как раз. Не такое большое, но нам хватит. О, смотрите, вода как пошла. Блин, в бак ее мне только не хватало. Давайте-ка мы ее просто стравим. Видите, в ресиверах собирается все-таки. То потом в бак воды. А она нам там, ну, совсем не нужна. О. Вот так. И иди сюда. И затем дадим сюда давление. Блин, так и просто это сделать. Ну вот как-то так. Только надо потом пойти с той стороны еще пробку открыть, чтобы воздуху было куда и выходить. А то так сильно много тоже не надо. А то шланги может посрывать. Ну и мало не надо тоже. Ну и пускай потом стоит, понемногу перегоняет. Так, и пока помним, давайте-ка мы эти резиночки подберем. О, они толстые. Вообще замечательно. О, видите, на чем датчане ездят, водители. Вчера вечером DAF уехал. Так, это какая-то... Фу. Не очень хорошая. А вот эти хорошие. 2 штучки. Надо бросить в прицеп. Так, нужно эти ремешки в ящик занести. И вот, разбогател на 3 такие шикарные резинки. Валяются, никому не нужны. А у нас, короче, хожу, побираюсь, да? Так, глядишь, и наберешь. Ну что, и надо, наверное, вот эту вот... Так, залезть в прицеп. Вот эту вот доску пойти попробовать в машину. Подойдет она под размер. Может, и коротковато будет. Не удивлюсь, что короткая. Тогда будем пилить. Будем пилить из этих вот что-то строгать. Так, так, так. Ну это ж надо, какой-то негодяй досочку подбрел у меня. Ага. Ну, в принципе, давайте померим. Может, туда не стоит и нести. Ты смотри. Даже чуть еще и длиннее. Ну и замечательно. Если длиннее, мы ее вот сюда подгоним. Сейчас под размер. А туда выпилим тогда уже там. Не такие эстетичные доски, а здесь вот почти как чуть только уже. А так, в принципе, отлично. Сейчас борта надо вытащить для замеру. Первую попавшуюся. И вот отсюда будет проще. И где-то здесь у меня была пилочка. Была. Здесь, блин, уже эти цепи ржавчиной покрылись. А вот, может, я ее куда-то так делал. Потому что здесь уже давно не лазил, не помню, что у меня в этом. Баллонник, нет, здесь пилочка. Только надо элементы прицепа. Конечно, там все ржавеет. Так, баллонник детский у меня, мой посерьезнее. Вот это вот мой, моя личная, профессиональная такая, вороток. А головка я из стремянки еще на прицепе закручивала. И вон пилочка. Ножовочка. Правда, ножовочка такая тоже болван. Покупал, не посмотрел, что она по фанере, да. Ну, приходится лишних пару раз туда-сюда. Ну, мы же как это, у нас не на промышленном уровне, поэтому доску отпилить нам, в принципе, хватит. Так. Давайте сейчас. Всего лишь чуть-чуть. И не хватает где-то сантиметров 10, но будет как, блин, какой тут лучше пост. А нет, нормально, в принципе, одинаково.
можно пилить. Сейчас еще Дима должен подъехать, он где-то тут в 60 километрах разгружается. Ну, конечно, пилочка такая. Или и фанеру нужно пилить. Стоп. Чтобы 2 раза работу лишнюю не делать, давайте сразу под эту отмерим сюда, на ее место. Чтобы было что поставить. А то потом лес снимать. Здесь, конечно. Так. А какой? Да, в принципе, нет. Это получше в край. Сделаем вот так. Чтобы все было гуд. Раз. Чем хороши эти доски, они более широкие и груз лучше держит. Вот. Так, запасом дадим. Вот. Ну, давайте уже эту и пилить. Раз. Кто-то говорит, почему алюминиевые не ставлю. Ну, понимаете, друзья мои, зная меня, у меня доски часто, помимо того, что они ломаются, да, иногда происходит так, что они у меня пропадают. И как бы, когда пропадает деревянная, ну, ничего страшного, благодаря торфу, да, всегда есть ее чем заменить. А пропадет алюминиевая, понимаете, деревянная не бесплатная, алюминиевая так прилично денег стоит. И учитывая, что иногда я их теряю, ну, то есть вы поняли сами, да, что когда есть деревянные доски, то зачем нам алюминиевые? О, блин, сейчас едет, пылюга будет. Машинка, похоже, ихняя. Вот так. Все красиво, ровненько. Фу, пыль поднял. Сейчас мы это... Или уже... Давайте отпилим эту. И будем... Фу, потом полезем сразу 2 поставим. Так, здесь... здесь вот так. Ну, отлично стало. Даже можно было, я и выдавал запас сантиметров. В принципе, можно, хотя и так нормально заходит и выходит, в принципе. Ну и что, и здесь как бы доски у меня еще, говорю, периодически меняю, поэтому, видите, как-то в более-менее приемлемом состоянии, но вот эта какая-то коротковатая. Мне не нравится, но, в принципе, тоже такая. Ее можно в машину, она чуть длиннее, как раз вот это вот отрезать будет, и пускай пока ее... Эти такие, видно, может даже и заводские в прицепе, как бы обработанные здесь, видите. А это уже, не, это, а вот эти снизу уже это я делал. Ну что, ремни в ящике, доски в прицепе. В принципе, все. И можно ждать сигнала. Что вы думали? Кризис стучит в дверь. Вот пушнину после выходных собираем, пойдем сдавать. Раньше оставляли местным, а тут я смотрю, что надо начинать, наверное, деньги экономить. Я, правда, не знаю, сколько стоит бутылка. Это бутылочка, но 10 штук. Я думаю, что что-то да будет стоить. Пойдем в Таромата. Мусорить не будем, хотя тут, смотрите, как тут народ. Значит, суть в чем? Суть в том, что пока с грузами проблема. На Россию, в принципе, я так и думал, что
не факт, что мы уедем. То есть на завтра загрузка отменилась. А по Европе дело в том, что с такими ценами на дизель, сейчас вот шеф прислал маляву, ну что говорит, евро 10, евро 20 дают за километр, да? Дизель 2,40. То есть только на солярку и на оплату дорог. Понимаю, что не он не заработает, но я не заработаю. Но, что самое интересное, здесь в Дании в выходные был дизель меньше 2 евро. Вот сейчас пойдем, вот пойду еще раз по дороге в магазин сходим, пушнину заодно сдадим. Такой вот хороший перезвон у меня за спиной, да, пойдем еще раз проверим, почем здесь дизель. То есть, может, что, ну, 1,9 где-то я считал был, так, шефу скинем, на всякий случай, ну, так, может, здесь полные баки затарим и по Европе газанем, все-таки вот что-то заработаем. Короче, как я говорю, кризис стучит в дверь. Ну, вот такая фигня была, когда ковид наступил, тоже с грузами облом, и сидели мы неделями там. Но я так особо не сидел, а пацаны тут 3 недели в Дании сидели, тоже ходили бутылки собирать. Поэтому, ну, как я говорю, не первый, не последний кризис, поэтому мы люди привычные. О, видите, местные контейнера меняют, мебель возят, а вон латвийская машина. Пойдем на заправку, говорю, глянем, почем нынче дизель для народу. Но нефть перестала расти. Я как бы заходил, смотрел фьючерсы на нефть. В принципе, даже где-то за баррель, по-моему, $108. То есть немножко откатилось. Ну, соответственно, может и такой дикий рост цен на топливо прекратится. Притормозят. Вот здесь Фрея грузится. Ну, по всей Европе, в Америку, не по всему миру эта мебель расходится. Местные так пределе, вон еще контейнера, я говорю, взад-вперед таскают эти. Ну, говорю, столовка, хоть ты как-то в штатным, нештатным сотрудникам запишись, чтобы харчеваться у них. Походу тут надолго мы стоять будем. А может и нет. Короче, сегодня что, понедельник уже? Так, надо срочно в Дании обзаводиться знакомыми, чтобы по гостям гонять. А то так в машине уже таки поднадоедают, бока болят уже. Книг мало взял уже. Одну дочитал. Но сегодня добью. Завтра возьмемся за вторую. Вот. Можно, конечно, читать в интернете, но это... глаза устают от телефона быстро. И так тут уже не зоркий сокол. Так, пойдем сейчас сфоткаем цену на дизель. Шефу зашлем. Но здесь реально 1,9. Вот 14 крон, 15 копеек на циркуле. Надо глянуть, почем здесь AdBlue стоит. Если он здесь вообще. Что дизель, а то у меня еще есть, а вот AdBlue проблемы. Что-то я здесь не вижу. Так, Visa, MasterCard. Может, Арис наш берет, но что-то не вижу, чтобы здесь Арисом пахло. ДКВ фигово. $50. Что-то непонятно. А здесь вот 14,09. Но AdBlue нет, а AdBlue есть вот здесь только. Пойдем глянем почем. Давайте сфоткаем сейчас вот это. Вот этот трак дизель. Да, 14,09. А вчера было что-то там 13, ну 14 и не было. Да и бог с ним. Но видите, нашу карту здесь не берет. Эх, что-то я не самое лучшее время выбрал. Все, с работы еду что-то. Машины здесь. Пойдем смотреть, сколько AdBlue стоит. А как... А, это дизель. А где тут ценник на AdBlue? А, вот. $12,19. Блин, ни хрена себе, AdBlue стоит так
Я не знаю, из чего его тут делают. Обычная вода с реагентом, а по ценнику как у нас солярка дешевле. Вот это караул. Вот это реально на ровном месте бабки. Блин, воду продавать. Сейчас пойдем знакомую тропой. Здесь вот какой-то ресторанчик, но не работает. Ну, мы сейчас не в той ситуации, чтобы в Дании по ресторанам ходить. Пойдем в маркет лучше. В магазин. Знакомые уже места. Как я говорю, коль времена приходят суровые, надо экономить на всем. Надо начинать задавать бутылки. Пойдем, здесь вот аромат находится. Ну, кстати, а здесь тоже AdBlue. Интересно. Смотрите, 8,2 крона, а там 12. На 50% дешевле. Ни хрена себе. На дизель стоит столько же. 14,09. По-моему. Ага. Или хрен поймешь здесь. Ну вот это дизель, скорее всего, что. Как и там. Но вот AdBlue реально на 50% дешевле. Хоть ты вот сюда подъедь, заправься. Хотя. А знаки стоять сюда нельзя. Но если выезжать оттуда, вон оттуда, то можно. Мы здесь на кольце потом и крутанемся. Видите, не зря же для грузовиков. Вот эта вот фигня стоит. О, хорошо, что зашел. Посмотрел. Ну что, начнем экономить. Так, ух ты. 10 штук должно быть. Так, а почем, интересно, за бутылку дает? О, 1 крона, ни хрена себе, 10 крон, больше евро. Я-то думаю, что эти велосипедисты по мусоркам постоянно шныряют. Так, не понял, что не идет. Ну это же ваша бутылка. Вы что творите? Давай. Чек давай. О, все, сейчас пойдем в магазине, обменяем на товар. Вот и все. И весь поход. Как вы думаете, на что я обменял чек стоимостью 10 крон? Правильно, учитывая, что еды у нас еще хватает на неделю. Ну, а что тут почкам холостую работать? Взяла еще пиво. Потому что делать нечего. Так, и нам здесь направо прямо тоже промка пойдет. Я сюда на весы обычно ездил. Короче, патрон сказал, что сейчас дешевле, чем 1,5 евро за километр, смысла ехать нету. А дают евро 10, максимум евро 20. Так что ждем. Ждем, когда цена на перевозку поднимется, либо когда цена на дизель упадет. Ну да ладно, ё-моё, привыкать что ли? Тем более, что знаете, это не первый кризис в моей жизни, да и не только в моей. И что-то мне подсказывает, что не последний, поэтому что-то тут расстраиваться. Я к этому уже давно отношусь нормально. Вот. И переживем. Да, кто-то может сказать, что нефиг тут делать, иди на каденцию, туда-сюда. Ну, как бы финансово-экономический кризис и так, мне кажется, вот-вот назревал. То есть он ударит по всем. Ну и куда-то прыгать я не хочу. Я не из тех людей, да, что если чуть что стало плохо, куда-то там что-то искать, куда-то прыгать. Мне здесь работа, в принципе, вполне устраивает, поэтому, ну, а деньги, знаете, говорю, дело наживное. Тем более, что я не гонюсь, ну, как не гонюсь за деньгами, да, во главе ставлю комфорт. Да, мне здесь комфортно работать, мне здесь нравится работать, я вообще эту работу люблю, и как бы здесь, говорю, для меня, что касаемо работы, все устраивает. Ну, а деньги дело наживное. У меня долгов нету,
Кредитов нету, поэтому, знаете, там плюс-минус пару сотен евро, да и хрен на него, говорю. Работа должна приносить удовольствие. Поэтому, я говорю, пережили мы 2008 год. Ну, как пережили? Я год дома сидел. Вот, но я говорю, я тогда не был подготовлен к этому кризису. Но сейчас-то мы уже более к нему готовы, поэтому ничего страшного нету. Говорю, он должен быть просто вот всем нам известное событие, его подстегнули, да, и поэтому так, надо переходить дорогу. Я думал, он поедет, он поворачивает. Вот видите, такая работенка. Тоже контейнера, что ли? Ну да, контейнера эти с мебелью. Чувствую, находимся мы взад-вперед, туда-сюда. Ну, погода, вообще сегодня хорошая погода, вот только сейчас солнышко спряталось, а так как бы и работы нету, и досок напилил, и топливо перекачал, и чем бы заняться таким. Ну, книга еще одна впереди. Будем мозг тренировать. Хоть ты пойди пройдись по промке. Может, кому водитель на день не полный, хотя почему не на полном может, подработать можно где. По месту тут погонять. Ладно, это все, конечно, ерунда. Надо вот воды задуматься, где набрать. Где у них здесь краны есть. Но они же должны быть. Видите, вон уже кто-то под рампой зашторился. Спать лег, не отъезжая. Польская машина. Так, а где здесь может быть вода? Ну там у них туалет, в принципе, же есть. И это вот, там вот комната у персонала. И там кухонька есть с краном. Точно, что завтра сходим наберем. Итак, друзья мои, всем добрый день. А день у нас уже вторник. И по местному времени, дай бог, 12. По литовскому час, по белорусскому 2 часа. То есть, как говорится, ВОЗ и ныне там. Режим соблюдается, спим до 8, до 9. То есть, как вы поняли, никуда лыжи мы не навострили. То есть, уже в пятницу будет, через 3 дня будет неделя, как мы здесь. Ну, точнее, нахожусь здесь я, а вы уже вместе со мной. Вот, так что дела творятся в датском королевстве, да и не только в датском королевстве, не важно. Значит, здесь груза все-таки нету. Вот мы во вторник должны были грузиться, но груза у нас отказали. Его просто нету, да. По Европе, как я вчера говорил, тоже работать сейчас не камильфо, потому что цены на дизель, вы сами видите, кто здесь находится, да, кто не знает, еще раз повторю. 2 евро 40 центов, здесь в Дании чутка подешевле, вот, то есть, а стоимость за перевозки, ценник не поднимается. Ну, это и понятно, потому что здесь как бы тоже грузов больше не стало, а вот машин стало больше, потому что кто работал в Россию, они сейчас пришли в Европу, пытаются работать по Европе. Вот, хотя по Европе тоже, я вам скажу, что-то вот уже чувствуется, помимо того, что топливо дорогое, да. Вчера наша машинка, просто Дима, мы вот вместе должны были здесь грузиться, но он выгрузился вчера, ему шеф сказал, стоит тут фабрика где-то в 50 километров, говорит, стой там, если есть место. Он стоит, и там стоят польские машины, тоже там, по-моему, наши белорусы работают на этих машинах, и тоже, говорит, в Дании разгрузились, и там довольно-таки мощная логистика, не знаю, как компания называется, и тоже, говорит, вот стоим, грузов нет, то есть и внутри Европы кое-какие-то сбои начинают происходить. Поэтому цены здесь, нету предпосылок, да, чтобы здесь росли цены на перевозку. То есть будут работать до последнего за эти деньги. То есть пока люди будут готовы ездить за евро 10, евро 20 за километр, понятно, что ценник повышаться не будет. Так, давайте мы тут сейчас наш трактор заведем, немножко погоняем аккумулятор. Кстати, что вот не могу не нарадоваться, да, так это на вот эту печку, на автономку. 8. Сегодня прохладно, 8 градусов, вчера теплее было. Почему не могу не нарадоваться? Потому что, реально аккумуляторы вот раз в сутки хватает. Я по полчаса утром и вечером на ночь гоняю, да, то есть гораздо меньше
расход электроэнергии, да, вот на ней, чем на той, которая здесь предусмотрена заводом. То есть она должна себя отбить, окупить. Так, ну что, пускай тарахтит, пойдемте немножко на улицу выйдем. Вот, пускай она здесь пока, я говорю, с полчасика. Видите, у меня тут какой набор. Ё-моё, где тут ошибок показывает. А, уже все. Ну, короче, тут все, что можно почти. И ошибка двигателя горит. Говорю, что делать будем? Говорю, там, скорее всего, что опять это заслонка, которая на впускной коллектор подзависает. То есть ее надо менять, а машина уже не на гарантии, да? Пока, короче, ничего конкретного мне никто не сказал, ездим так. Ну, как бы она едет, расход как бы, видно, она в нужном положении. Если бы она в закрытом положении заклинила, ну, тогда, понятно, и машина бы не ехала, да, и солярку бы жрала. Так, скорее всего, что она либо в открытом, либо в полуоткрытом заклинила положении, то есть воздуха в машине хватает, поэтому на ход машины, как говорится, это не влияет. Значится, что? Я здесь понемногу начинаю осваиваться, вот. Уже даже подрабатывать понемногу начинаю, если это можно назвать так. Точнее, подхалтуривать, да. Помните, я вам показывал, вот, кстати, где-то топелек стоит, да? Здесь скотовоз стоял, мы так подходили и одним глазом пытались его рассмотреть. Вот как раз это вот опелек водителя этого скотовоза. Так вот, вчера, ну, значит, сижу я, никого не трогаю в машине, читаю книжку. И подходит мужичок. Ну, как мужичок, ну пускай будет, да, вот. И на таком русском языке, ну, понятно, что видно, что это не родной его язык, да, говорит, слушай, ты можешь мне помочь? Я говорю, без проблем, а что нужно сделать? Да вот на прицепе там гайку подержать, у меня чего-то гидроборд перестал подниматься, ну, где-то видно... Не, сюда не пойдем, здесь двигатель тарахтит, слышно плохо. Вот. Гидроборд стал плохо подниматься, где-то контакт пропал. Точнее, вообще перестал потом. Я говорю, да, пошли, делать все равно нечего. Я говорю, инструмент брать нет, у меня все есть. Ну, вот, пришли мы, вот тут вот стоял, да, этот скотовоз. Ну, начал с того, что поддержать гайку. Ну, потом мои очумелые руки, как-то так я взял инициативу на себя, ну, люблю это дело, да, расковырял, разобрал. И нашли, что просто кнопка. Ну, кнопка у него была, да, то есть мы заменили кнопку, и вроде там работы всего ничего, но там так погано сделано, то есть там гайка, 8, прикиньте, ну, ключик на 8, да, и вот она была так ювелирна, и главное, чтобы она у вас не выпала с рук, потому что если бы она выпала с рук, то, ну, все, мы бы ее не нашли, она такой, не этот... швеллер такой идет, ну просто, да, и вот я там повозился с ним, так поговорили, оказывается, да, оказывается, эти ребята из Латвии, латыши, да, они здесь работают в Латвии, может, их было двое, еще один подъехал парнишка, вот, ну так поговорили, они чисто в основном по Дании возят эту скотину, поросят, да, оказывается, там даже в 3 яруса может этот скотовоз выстраиваться, и вот, говорит, 200 свиней лезет. Вот, говорит, в среднем 100 килограмм, ну, где-то 20 тонн поросят, говорит, я вожу. Вот так, ну, короче, я помог, говорю, ну, что, все, он говорит, я тебя пивом хочу угостить. Да, говорю, да ты что, брось, говорю, что тут, какая тут помощь. Ну, он стал настаивать, ну, я уже так, что тут не первый же день уже стоит, думаю, ладно. Ну, я думал, он бутылочку принесет пива. Он в магазин поехал, упаковку Туборга привез. Я говорю, слушай, ну, я столько не наработал. Он говорит, все, давай бери. Так что, видите... Началось с упаковки Туборга. Он говорит, слушай, час в автосервисе час стоит 500 крон. Ну, 500 крон, вот 10 крон это будет 70. 10 евро будет 70 крон, ну, это где-то, посчитайте сами, где-то в районе 70 крон, евро, точнее, час, чтобы загнать в автосервис. А мы тут, говорит, еще и деньги сэкономили. Так что как-то вот так. Понемногу здесь осваиваемся. Здесь вот тоже, видите, тут человек. Ну, я так понял в разговоре, я спрашиваю, говорю, слушай, это парковка, говорю, как тут стоять? А, говорит, стой, говорит, я даже здесь, говорит, вот на этой же фабрике и не работаю, да, но машину ставлю, и, в принципе, здесь никто тебе ничего не скажет. Потому что в Дании тоже, знаете, так, на заправке там в елочке стоять, только 24 часа можно, потом премия может прилететь тупо, поэтому... А здесь, вот, видите, как мы нафиг здесь никому не нужны, спрятавшись, вот. Поэтому, говорит, стой здесь,
принципе, нормально. Что еще? Значит, ну, как я сказал, что с грузами проблема. Ну, вот буквально на сегодня груз есть из Дании. Но дело в том, что не я один в Дании. И как бы у нас две машины, тоже два паровоза. И там как бы две причины, почему. Ну, поедет другая машина. Первая, так сказать... Ну, мне Дима звонит, говорит, слушай, вот шеф дал загрузку, разбирайтесь, ну, типа, решайте, кто из вас поедет. Ну, первое, говорю, Дима, ты же на неделю дольше, чем я в Европе, да, и как бы по совести ты должен первый уехать, потому что, ну, ты раньше приехал, грубо говоря. А второе, там 22 тонны, и дело в том, что на мой пепелац я не могу брать 22 тонны, не могу брать на прицеп, потому что у меня расстояние между осями в прицепе, да, оно меньше, чем 150 сантиметров. Смотрите, вот от этой ступицы, от центра этой ступицы до центра этой ступицы у меня там, врать не буду, не помню, но точно меньше 150 сантиметров. А это говорит о том, что здесь получается, что я могу грузить груза ровно столько, чтобы была нагрузка на каждую ось не более 8 тонн, то есть 16 тонн. Да? То есть если прицеп у меня весит 5500, ну берем 6 тонн. Да, то есть я груза могу в прицеп брать 10 тонн, потому что даже был случай, что я в Рязани, когда грузил рубероид, и они мне пытались там до дури 20 с чем-то тонн загрузить. Но вот что хорошо в Рязани, да, на Технониколь. Кстати, Технониколь, один из совладельцев, Игорь Рыбаков. У него на ютубе есть канал, такой грамотный мужик. Ну, понимаете, человек, который создал такое предприятие, он дураком не может быть. И вот так реально его полезно послушать. Умные вещи, кстати, говорит, да. Но суть не о том. Вот у них налажено, да, то есть они тебя не выпустят, если у тебя что-то по осям, ну, просто с предприятия не выпустят, если у тебя будет неправильно загружено. Они меня 3 раза перегружали. Я снимал, да. И в итоге оставили ночевать до утра на заводе, пока не придет логист. И логист не дал добро на выезд. То есть мы убрали один палет, и только тогда они меня выпустили. Вот. Так что у меня 8 тонн на ось здесь, а груза 22 тонны, да. То есть получается, что если в прицеп загружу, то есть могу загрузить 10 тонн, то мне тогда сюда в машину придется грузить 12 тонн. А 12 тонн сюда никак, да. Здесь максимум 9 в нее можно грузить. Вот, поэтому как бы я на ней не могу перевозить тяжелые грузы. На старой машине Scania, уж Пашка ездит, там как раз таки было 150, ну, разбежка, да, и там можно было 8,5 сюда, а сюда остальное грузи, и не ошибешься. Здесь вот с одной стороны как бы плохо, что не могу все грузы брать, а с другой стороны зато с перегрузом, ну, то есть не с перегрузом, а не вожу тяжелые грузы, и поэтому... Ну, то есть посидели, посовещались, и по совести даже как-то было так, что, ну, говорю, Дима, едь первый. То есть ты едь, а я еще здесь немножко побичую. Не, ну, не первый раз вспоминаем 2020 год, как раз вот ровно 2 года назад весна была, и когда разразился этот ковид. Смотрите, рифера кто-то поставил, такой хороший риф. Что, карьер. В основном термокинги идут установки, вот, кроновские. Как по мне, то Крона самый лучший прицеп. Вот, тоже, ну, тоже, видите, люди ставят. Резина еще почти новая. Ну, видно, что свеженький прицепчик такой. Но никогда не таскал, и желания не было таскать РФа. Ну, что еще, может, двухсекционный, может? Хотя нет. Скорее всего, уж одна секция, потому что там если двухсекционная на потолке такая большая еще рамка, или как ее сказать, этот простой. Так вот, холодильник, красавчик. А вот это тоже шторка, старичок такой. Диски это капец вообще. Не знаю, или он тут уже, смотрите, система какая вся ржавая. Как он здесь техосмотр проходит, а? В Литве точно не прошел бы. Вот это гниет, тоже кроновский, да. Вот это гниет кран подъема и опускания пола. Тут его пескоструить, красить на добрый толк. Но здесь понятно, что никто этим заниматься не будет. Его проще новый купить, чем с их расценками здесь. Но видите, здесь что-то он такой уже, как говорится, лучшие годы этого полуприцепа позади. Хотя, наверное, это SPD-27. Или как они, модификации. Ну, вот у меня Крона был. Офигенный прицеп. Мне больше всего нравится.
с этими BPV-шными осями. Но здесь дисковые тормоза, у меня барабанные были. Да, БПВ оси здесь тоже. Вот. Ну, как-то вы знаете, что как-то и здесь и прохладно сегодня. Вчера 14, не, или 12, но вчера ветра не было, тепло, сейчас 10, но ветерок в байке как-то очень даже и не камильфо. Так, а что у нас там на заднем фоне? Что здесь написано? To Island, острова, фьорды, острова, что-то с этим связано. Паром какой-то под британским флагом. Что-то тут на Норвегию видно, что-то с Норвегией или с Англией связано. Что тоже острова есть. Вот. Ну да ладно. Скорее всего, что рыбу какую возят.